И всем привет, вы на канале Данил в игре, и сегодня я снимаю видео, как сделать кошелек. У нас будут две части, я буду очень быстро делать. Так что берем картон и бумагу. Отмеряем на картоне любого цвета. Будем делать кошелечек. Отмеряем на картоне любого цвета. 10 сантиметров на белой стороне. У меня будет белый кошелек. Сверху. От 0 вниз поехали до 13. От 0 с другой стороны до 13. Измеряем нижнюю часть. От 0 до 10. Отмеряем. Кривая. Отмеряем. На две части. Вырезаем. Ай. О, у меня ножницы поломались. Но я закажу в Алиэкспресс. В aliexpress.com там есть очень много разных ножниц. И бумаги, и картона. Заказывайте там. И подписывайтесь на все каналы. И вот, я вырезала вот такую часть. У меня получилась вот такая часть. И мы эту часть должны сложить. Вот я уже ее сложила. Треугольники должны быть одинаковой формы. Берем. Делаем. Картон. Эту часть. Берем линейку. Измеряем 5 сантиметров. И делаем одинаковые стороны. Складываем пополам. И у нас получилось вот такое. Это вот так будет закрываться. Наш кошелечек. Вот так. Видим, что эта сторона не такая. И берем клей и обклеиваем. Но мы сделали корпус. И в следующем видео я продолжу. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока-пока. Пока-пока.